Починаємо нашу традиційну прес-конференцію. Щойно завершився матч 10-го туру Олександрія Вірник Спорт Комсомольськ. І наш співрозмовник Ігор Жабченко. Пане Ігорі поділиться своїм враженням від матчу, який щойно завершився. Прошу. Ну, я думаю, для дуже гра. гра. Така о своїй команді що можу сказати, що дуже слабо ми в обороні зіграли. Поэтому и, наверное, получили три мяча и да, второй мяч, мы уже развалились, то есть не было той организационной игры в обороне, поэтому уже анархия пошла. Ну, будем разбираться, но опять-таки создать столько моментов возле чужих ворот и ну, у нас ничего не залетает, мы вроде моменты создаем, но пока забить не можем, вот это у нас немножко проблема. Пане Игорь, вы так вдало на чемпионат. На ваш взгляд, что зараз в ста четырех турах э, изменилось в игре вашей команды? Физичная птма, может быть, психологические какие-то навантажения дебютанта, или какие-нибудь другие причины? я думаю, причина в том, что мы забит не будем. Вот, вот этих на протяжении там четырех игр мы ну, вообще ничего не лезем. Ну и, естественно, игра в обороне. Вот это то, что самое главное, это у нас. Центрального защитника мы не можем подобрать, который бы надежно сыграл. Костюченко как не выйдет, он две красные, то еще что-то, то, то ну, пока не так хотелось бы, как играют, как мы хотели бы понять. Ну а в принципе то мы два года назад еще были бы на совсем других планетах, поэтому... Сейчас мы уже подбираемся немножко к вам поближе. Я думаю, что проведем зимнее межсезонье вот эти моменты, которые у нас есть. Я имею в виду, там, все посмотрим все, да, все лекции, то, что нам нужно будет укрепить. Крепимся и будем, будем, я думаю, доставлять удовольствие нашим зрителям. Ну и хотелось бы, конечно же, быть там вверху. Сейчас плотность большая, все там начали выигрывать, да. Поэтому сейчас каждое очко, каждая игра на ну, ну, сейчас дома Сумы, тоже непростая команда, я их вчера видел с Полтавой, достаточно очень такой хороший, крепкий коллектив, играют в футбол, ну, такой комбинационный, поэтому надо настраиваться на них. Как ваши условия работы и вашего тренерского штаба в Химсомольске? Да, ну, у нас все великолепно, все для, для работы условия просто великолепны, поэтому на это жаловаться ну, не приходится. А как бы вы расценили сегодняшнюю игру вашего суперника Александрии, и в чемпионат в целом? Ну, если команда из 10-10 выигрывает, значит она чего-то стоит. И действительно, ну достойная команда, крепкая команда, то есть организованная. Посмотрите, у вас э, столько футболистов, что каждую игру, там, ротация идет по 6 человек, и это вам не, ну, то есть не ослабляет команду, она наоборот еще добавляет и выигрывает в каждой игре, и достаточно крепкая игра, поэтому я думаю, что у вас хороший коллектив. Спасибо на доброму слову. А що ви сказали своїм підопічним по завершенню матча? У них був такий оптимізм в передматчевих інтерв'ю. Вони намагалися заспокоїти, можливо, заохотити себе і своїх партнерів для того, щоб відібрати очки володінь. Ні, ну ми приїхали действительно там відбирати очки. Да? То есть мы не приїхали, там, ми... ми приїхали играти в футбол и хотіли хоча б мінімум. Опять-таки, ну, то, что ну, не получилось у нас. Ну, будем. ну что, что, что можно говорить? Нужно настраиваться. Это уже все забытое. Разберем эту игру, а на следующую будем настраиваться. Следующая домашняя игра. Мы дома не можем выиграть. Вот еще проблема у нас. Нам надо сейчас обыгрывать суммы. Вот сейчас это уже забыли, но все нужно настраиваться на суммы. Я говорю, ваше запитание, шановные коллеги. Немая